В'ячеслав Зілков готується до бою. Поєдинок відбудеться 27 вересня в Харкові. Про це наш репортер Олені Гук розповів тренер-боксера Віталій Вдовкін. Зараз спортсмен в тренувальному таборі в Києві в кончив заспі. Останнього разу зілков виходив на ринг у березні цього року проти француза Дуду Енкгумбу. Бій відбувався у Києві в палаці спорту. Тоді вінчанин програв і не захистив чемпіонський титул. Був намагатися закрити пораження, которое було по сіді раз. Ну, в общем-то, тренируется сейчас он э, в кончезавство. Там вот, тренировочный сбор у них. Я вопрос, например, могу задать зрителей, почему я не поехал. <связывая> Потому что у меня больной ребенок, я не мог поехать. Не мог поехать на эти сборы. По разговорам с ним, э, ему сейчас тяжеловато немножко, в каком плане? Он нет, он, мы все время тренировались с ним, но ОФП мы занимались, кроссы бегали, штанга, прыжки, бег такое. Но у нас всегда, когда мы начинаем, начинаются спарринги, мы два-три, э, 2-3 тренировки мы втягиваемся, очень тяжело для нас, пока мы ну, чувствуем дистанции, а потом это вот э, постепенно идет, на, мы как бы нарастаем на, по нарастающей, и к бою мы подводимся. Бой должен был состояться в конце октября, мы, мы планировали, мы раз, разбили периоды это подготовительный, предсоревновательный, соревновательный период, но планы наши поменялись, и нам позвонили с Киева, говорят, в бой будет 27 сентября, на месяц раньше. А это немножко для профессионального боксера, это немножко не накладно, не очень хорошо. Но, как они говорят, профессионал всегда должен быть готов к бою.